отдельно записать обзор вот приобрели себе вот такого железного помощника рубаночек вот такой телескопический он раздвигается на ширину 7,5 с половиной метров у него вот есть такие две ручечки вот два человека стоят и спокойно себе вот так вот тянут на вот таких грубо говоря у нас рельсах вот такие есть у него колесики не знаю такие. и вот грубо говоря ребятки вот так вот тянули вот если слой большой, то тут цепляется цепь и может, в общем, вот так вот тянуть букетик какой-то маленький и делать вот такую протяжку. Вот 100 квадратов можно протянуть за 5 минут. А если прям финиш, вот при вот на глазах, прям, видите, квадратура растет с финиша. Поэтому, кому интересно, вот можете приобрести у компании Буков. Они нам сделали хорошую скидку, по которой там аппарат вышел 25 тысяч гривен. Если надо утяжелить, то на такие ушки можно поставить еще дорожные бордюры. И сама конструкция эта будет еще тяжелее прижиматься к основанию и будет лучше тянуться, чтобы не скакало. Что вы, ребята, оценили это? Да. Я бы сам себе такую приобрел тоже. За 15 тысяч дашь? Зато я скажу, что на богатых Коленях не встает, да, правильно? на коленях не стоял. Да, на коленях не стоял, слава богу, уже время понял. Пора уже подниматься с коленей. Вот там. и слова. Да, ждите нам.